покажи деду. Вот он тебя ругает. Отойди, ты сейчас расплавится и фотоаппарат. Расплавится огонек. А то я не знаю. От спички такой маленький огонек идет. Ну, Большой. От спички он горят леса от одной спички. Да, тут маленькая в баночке. Горит красиво. Выгаривает. А если бы мы делали это в костре, то бы все вспыхло. Вообще класс. Так на коленях стоишь-то? Нет. Я не вижу. Так надо переделать? Чего? Какой скейтер? А где он-то? Готово. Все сгорело. Класс. Ваня, Юху. убирай. Пока.